сказку, а может, непростую, хотим вам рассказать. Ее мы помним с детства, а может, и не с детства, а может, и не помним, но будем вспоминать. Посадил детка в поле редку, не забывай, редко выросла вся дива. Ты не грусти, а в моем саду все крапива. Большая фляга. Стал деду флягу из земли тянуть. Тянет, потянет. Стал дед флягу открывать. Открывает, открывает, а открыть не может. И тут увидел дед дырочку во фляге. Сунул туда трубочку. Сосет и поет. А я лягу, прилягу головой на флягу, самогона попью, душу я отведу. Сосет дед самогоночку, сосет, а высосать всю не может. Зовет дед бабку. Бабушка, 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 старушка, иди скорее, бабушка, пососем немножко. А ну, девчата, по маленькой и будем немного пьяненьки, и пусть на нас глазеют мужики. Сказка для взрослых переделанная. Взяла бабка трубочку, да и приложилась к фляге. Стали они вместе самогоночку из фляги той посасывать. Сосут, сосут, а высосать не могут. Позвала бабка внучку. Внучка, внученька, помоги нам, старикам. Сосуд, сосуд, посасывают, а высосать не могут. Стали они собачку Жучку звать. Ай да, Жучка. Ай да, Жучка. Не лает, не кусается, проходит и насадится. И на кошек, но внимание, вот это воспитание. Собака бывает кусачей, только от жизни собачей. Только от жизни собачей собака бывает кусачей. И никого не сажать. Взяла трубочку и присосалась к фляге. Сосут они посасывают, а высосать не могут. Стали кликать кота. Был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Только песня сейчас не о том, как попьем самогона с котом. Попробовали они всеми силами флягу из земли тянуть. Тянут, потянут, вытянут ногу. Взял кот трубку и так же к фляге припал. Стали они все вместе самогону сосать. Сосут, сосут, а высосать не могут. Стал кот мышку на помощь звать. Мышка, наружка! Мышь в дупе пьяная уже выходит. Ведь это она дырочку во фляге уже давно проточила и ныряла туда, когда ей нужно. Ой,
я пьяна, не дойду я до дому. Ох, доведет меня рюмка лишняя до мужского бедламу. Трубочку, да и стала вместе со всеми самогон из фляги засасывать. Все глоток, а мышка два. Все глоток, а мышка два. Так и закончилась она, самогоночка. Подумал дед. Да зачем мне фляга дома пустая? Конечно, да пусть она в землице посидит, может быть, вырастет репа. О, большая-пребольшая. Тут и сказки конец. А кто слушал? Ма!